Вы когда-нибудь задумывались, почему ваш сосед по лестничной клетке завел котенка в возрасте 8 недель, и теперь этот кот спит у него на груди каждую ночь, в то время как вы принесли домой кошку из приюта, делаете все правильно, лучший корм, теплая лежанка, море терпения, но она все равно неделями, а может и месяцами, наблюдает за вами из другого конца комнаты, как за незнакомцем, которому еще нельзя доверять? Многие скажут вам, что это просто разница в характерах или что одни кошки от природы более ласковые, чем другие. Но вот в чем секрет, о котором почти никто не говорит. Это не характер, это биология. И как только вы поймете, что на самом деле происходит в мозгу спасенной кошки, то, как они устанавливают связь с вами и другими животными в доме, наконец-то обретет смысл. Привет всем, я доктор Тони Ли, ваш ветеринар, и сегодня мы проведем глубокое исследование психологии приютских кошек. Мы разберем концепцию окна социализации, узнаем, почему для спасенного кота доверие — это не стартовая точка, а финишная прямая, и поймем, почему связь, построенная трудным путем, на самом деле является самой ценной. Если вы когда-либо чувствовали себя отвергнутыми своей приютской кошкой, это видео для вас. Нажмите кнопку подписки и давайте разберемся, как работает их скрытый мир. Глава 1. Биологическое окно. Где начинается доверие? Прежде всего, нам нужно поговорить о графике развития. В жизни каждого котенка существует критический период, который ученые называют окном социализации. Это происходит очень рано, примерно в возрасте от 2 до 7 недель. В этот короткий промежуток времени мозг котенка широко распахнут для формирования представления о том, что такое мир и кто в нем безопасен. Если котенок в это время воспитывается спокойным человеком, его нервная система усваивает один перманентный урок — люди — это безопасность. Этот урок буквально вшивается в нейронные связи мозга еще до того, как котенок научится полностью контролировать свои лапы. Кот, выросший в любящем доме с такого раннего возраста, не делает сознательный выбор доверять вам. Его нервная система решила, что люди относятся к категории безопасных объектов еще за месяцы до того, как у вас вообще начались какие-либо отношения. Именно поэтому такие кошки привязываются быстро и легко, они не делают ничего особенного, им просто досталась удачная версия этого биологического окна. Но теперь представьте другого котенка. То же самое окно, те же критические недели. Но вместо нежных рук колония за мусорным баком или клетка в переполненном приюте, или, что еще хуже, вообще ничего, только холод. Голод и пугающие звуки машин. Мозг этого котенка делает свои выводы в то же самое время, но урок получается совсем другим. Мир непредсказуем. Бдительность — это жизнь, а доверие — это слишком дорогой ресурс, который нельзя раздавать бесплатно. Глава 2. Разные правила игры. Важно понимать одну вещь. Спасенная кошка не является дефектной или сломанной. Она просто выучила совершенно другой свод правил выживания в этом мире. И эти правила не переписываются автоматически только потому, что окружающая среда изменилась на ваш уютный дом. Когда вы приносите такую кошку в дом, где уже есть другие животные, ее биологический справочник кричит об опасности. Для кота, выросшего в безопасности, другое животное — это потенциальный партнер по играм. Для приютского кота, не прошедшего правильную социализацию в то самое окно, другое животное — это конкурент за еду или угроза безопасности. Это объясняет, почему спасенные кошки часто привязываются медленнее. Они начинают не с нуля, они начинают с минуса, из состояния глубокой защиты. Их связь с вами и другими питомцами — это не автоматическая реакция, это результат долгого процесса переобучения. Глава 3. Доверие как финишная прямая. Для кошки, которую вы вырастили с котенка, ваше доверие — это стартовое условие, база. Для спасенной кошки доверие — это финишная прямая. Если вы понаблюдаете за приютской кошкой в новом доме, вы заметите, что она ведет себя как настоящий разведчик. Она сначала составляет карту комнаты,
и только потом карту вас. Она выучит ваш распорядок дня, прежде чем привыкнет к звуку вашего голоса. Она постоянно проводит фоновые расчеты. Безопасно ли здесь? Предсказуем ли этот человек? Есть ли у этой комнаты выходы? И вот здесь наступает самый важный момент. Когда приютская кошка наконец решает сесть рядом с вами или засыпает, подставив свой беззащитный живот, это не автопилот нежности, это решение. Кот, прошедший через нестабильность, знает, что такие решения могут закончиться плохо. Поэтому, когда он все же делает выбор в вашу пользу, это значит невероятно много. Это не меньше любви, чем у обычного кота эта любовь, которая стоила гораздо больше сил и времени. Глава 4. Сигналы, которые мы понимаем неправильно. Владельцы спасенных кошек часто расстраиваются, потому что считывают неверные сигналы. Нам кажется, что кот нас отвергает, но на самом деле он просто выживает. 1. Прятки в первые недели. Если кошка прячется под диваном, она не отвергает ваше общество. Она собирает данные. Ей нужно понять акустику дома, запахи и ритм вашей жизни из безопасного укрытия. 2. Вздрагивание при резких движениях. Это не значит, что вы когда-то ее обидели. Это работа старого выживательного рефлекса, который не имеет к вам лично никакого отношения. 3. Избегание зрительного контакта. Мы привыкли, что смотреть в глаза – это признак честности и связи. Но на кошачьем языке прямой взгляд незнакомца – это прямая угроза. Избегая вашего взгляда, кошка на самом деле пытается сохранить мир. Ни одно из этих действий не означает, что связи не будет. Это лишь знаки того, что кошка все еще решает, вписывается ли ваш дом в ее новую категорию безопасного места. Глава 5. Валюта предсказуемости. Как же ускорить этот процесс? Наука говорит нам, что для мозга спасенной кошки важнее всего не игрушки или лакомства, а предсказуемость. Предсказуемость – это валюта, на которой строится счет доверия приютского кота. Режим. Одно и то же время кормления, один и тот же голос, одна и та же рутина. Инициатива кошки. Котенок, выросший дома, знает, что ваше приближение безопасно. Спасенная кошка должна выучить это на своих условиях. Каждый раз, когда вы позволяете кошке самой подойти к вам, вместо того, чтобы тянуться к ней, вы делаете огромный вклад в ее банк доверия. Пассивное присутствие. Просто находиться в одной комнате с кошкой, не требуя от нее ничего, это лучший способ приучить ее нервную систему к тому, что ваше присутствие не является событием, требующим немедленного решения или защиты. Глава 6. Почему этот путь стоит того? И вот мы подходим к финалу нашего исследования. Когда вы понимаете биологическую подоплеку, такие моменты, как медленное моргание, сон животом вверх или легкое бодание головой в вашу руку, перестают быть просто милыми жестами. Для кота, выросшего в безопасности, ласка была настройкой по умолчанию. Для спасенного кота каждый такой момент – это сознательный выбор. Кот, который однажды выучил, что мир небезопасен, и сам решил, что именно вы исключение из этого правила – это нечто особенное. Это та же самая связь, но построенная самым трудным путем. Может быть. Именно поэтому владельцы приютских кошек говорят о своих питомцах с особым трепетом. Не потому, что кошка любит их больше, а потому, что они точно знают, какую огромную цену этой кошке пришлось заплатить, чтобы добраться до этого состояния доверия. В следующий раз, когда ваша спасенная кошка просто свернется калачиком рядом с вами, помните, для нее это никогда не было просто так. Это был долгий путь длиной в тысячи маленьких решений. Я хочу услышать ваши истории. Был ли у вас момент, когда вы поняли, что, наконец, то заслужили доверие своего приютского кота? Расскажите об этом в комментариях, я читаю их все. И помните, в каждой кошке скрыта история, которая ждет своего часа. Подписывайтесь на канал, чтобы лучше понимать этот удивительный, скрытый мехом мир. Я доктор Тони Ли. До встречи в следующем видео.